Про ситуацію в Донецьку, зокрема до певної міри в Луганську, будемо зараз говорити. Маємо скайп зв'язок разом із нами блогер Денис Казанський. Денисе, я вітаю. вітаю тут. Принаймні за тією інформацією, яка є в Києві з огляду на знайомих, що живуть на Донеччині, на Луганщині є інформація, що багато людей, які беруть участь в подіях, про які ми зараз говоримо, це від проплачених тітушок, які працюють на Росію, до прямих диверсантів, які якимось чином пройшли крізь кордон, і так само вони розхитують ситуацію. Наскільки ці інформації можна вірити? Я не, не знаю, честно говоря, как это характеризовать, потому что, ну, можно точно сказать, что это не, вряд ли это проплаченная Россия тетушки, это скорее люди, которые работают на местные, ну, так называемые элиты, да, а, то есть и таким образом улучшают приговорные позиции людей из партии регионов а, в их торговле с киевской властью за возможность остаться. Есть, то есть они выторгуют, скорее всего, какую-то автономию, то есть э, пытаются препятствовать реприватизации, спасают свой бизнес, спасают свои э, политические э, карь карьеры, там, да, свои позиции и так далее. Поэтому на самом деле там много людей, которые выглядят как идейные, поэтому ну, сложно упрекнуть их всех в оплаченности. Но, мне кажется, они выступают какой-то, знаете, ну, разменной картой в этих больших играх. То есть потом их просто сдадут и отвечать перед законом-то придется им. Потому что, например, вот ситуации в Луганске, то там ну, только ленивый еще до сих пор не сказал, что это Ефремов, заказчик этой ситуации. Уже сказал об этом даже Ландик, Нардеп под регионов в прошлом. И об этом говорят люди из горсовета, из облсовета об этом говорят все луганские журналисты, что без Ефремова там ничего не происходит. И даже новость, которая сегодня была на Украинской правде, она мне очень понравилась, где Ефремов говорил, «О, я видел этих людей, они такие вооруженные. Но ну, это явно, знаете, уши настолько э, явно торчат, что здесь не ну, остается никаких сомнений. То есть, возможно, конечно, Россия все это поддерживает. И, естественно, Россия выгодно работать именно с этими людьми, поскольку она-то ведь не работает с оппозиционерами, там, ну, бывшими, я имею в виду Тимошенко, Свичко и так далее. То есть, конечно, им остается опираться только на вот эти остатки партии регионов. Поэтому говорить о поддержке России, конечно, можно, но я не вижу, не вижу здесь сегодня прямого такого российского следа. Это скорее больше похоже на бунт местных. И опять же, ситуация такая, что... в Донецкой республике, оно выглядело, конечно, совершенно не так, как в Крыму. Может быть, оно и, и затевалось так, да. Я думаю, если бы Россия играла в эту игру, то это все бы было гораздо солиднее. Потому что просто зашли какие-то люди в обу администрацию, объявили себя депутатами, что-то провозгласили. Ну, то есть это на этом основании каждый, кто заходит в административное здание, может себя объявлять губернатором или каким-то другим официальным лицом. Поэтому Конечно, но все это смотрится неубедительно. Единственное, что в чем проблема, то есть э, в пассивности правоохранителей. То есть никто ничего не делает. А как вы поясните, Денис, знову-таки еще вчера выникло это запитание, почему за ревную кількості людей, ну, тех самых сепаратистов и правоохранителей, там, 200 на 200, скажем, Не було спроби захистити насправді, вони просто розійшлись і впустили. Тобто, це говорить про те, що міліція так само, якщо говоримо про Луганщину, вона лягла під Єфремова, якщо ви говорите про нього, і вона ем, не керована наказами Авакова, наприклад. Чи якась інша причина? Да, ну мені здається, що да причина в імен знаходиться. Хоча можливо, є скакає спецоперація. какой-то план, который нам неизвестен, какая-то стратегия. Я не хочу оголтело критиковать, не знаю всех обстоятельств, но на самом деле выглядит все, конечно, очень странно, потому что, ну, давайте говорить на чистоту, если бы, например, Басаев в Чечне себя вел как донецкие сепаратисты, то чеченцы были бы уничтожены за два часа, и там бы не было даже потом намека ни на какую войну. То есть то, что менее тысячи человек, которые пользуются просто полной безнаказанностью и занимают любые здания, какие они хотят. Это, конечно, не выглядит как реальный сепаратизм, действительно такой сильный, который там самодостаточный. Да? То есть все это выглядит как просто компания людей, которая возомнила там себя, ну, я не знаю, какими-то новой властью, или я не знаю, или какими-то всесильной армией, Дуже стисло. Денисе, один важливий надзвичайно нюанс той, котрий ми не можемо відчувати тут, в Києві, тим більше не можуть відчувати наші глядачі. А які насправді настрої а, на сході України серед тих людей, які ну, разом з вами їздять в транспорті, купують хліб, молоко а, на Донеччині, на Луганщині? Що насправді відчувають люди? Ну, люди... Я мабуть, не открою Америку, а скажу, що люди недовольні. властью, в большинстве своем они ее не поддерживают. И они не поддерживают uh, Майдан, они не чувствуют своей солидарности. А че, поддерживают ли они действия тех сепаратистов, о которых мы сейчас говорим? Вот, с другой стороны, конечно, большинство их не поддерживает. То есть люди открыто говорят, что это какие-то хулиганы, непонятно кто, что что-то невиданное дело, захватили с оружием, что надо их там как это, арестовывать, что куда наша милиция смотрит. То есть, ну, парадоксально, такое вот двоякое отношение. То есть, даже вот на вчерашнем митинге на площади Ленина, ведь не все люди пошли штурмовать гос госадминистрацию. С пяти тысяч пошло около двух. Остальные, наверное, сказали, мы на это не подписываемся. То есть, это провокации, это терроризм. То есть, и мне кажется, бы, даже вот само, само движение, сама верхушка пророссийская, она раскололась. То есть часть говорила, давайте действовать только законными способами, будем собирать подписи, то есть мы добавим, мы продавим этот референдум. А другая часть пошла вот и сказала, нет, давайте все разнесем, и они пошли, собственно, ломать эти двери. И, конечно, Дякую. если здесь говорить о полной поддержке, ну, это абсолютно не стоит, это абсурдно. И люди в основном Дякую. Це був Денис Казанський. Ми говорили про ситуацію в Донецьку та Луганську.